Всем привет! Решили с женой сходить на поход выходного дня по ВДшку. Вот, без ночевки. У нас получается где-то порядка 20 километров. Это от Петушков Владимирской области в сторону Костерева, там не доходя до моста. Вот мы там походили, побродили по берегу. Вот, где-то там по льду прогуляемся. Вот, поэтому смотрим. Я второй раз в жизни всего застаю такой. Ледоход на реке Клязьма. Красивое явление. Второй раз застаю только за все время. Тишина, спокойствие и дикий огурец. Заросли. Красота. Переходим в старое русло. Нам вон туда надо пройти. Вот сейчас по льду мы посмотрели, он достаточно крепкий. Вот. Пройдем туда. Такая вот она маленькая сейчас, эта речка синька. А все это дело заливается. Здесь вот весь этот берег полностью все заливается весной.
Поднимается метр, наверное, на 3 все это дело. Дальше? Да, пойдем. Костер. Перекусываем. Нас. Ну да. Редька. Пойдем обратно. Пойдем обратно. Да, посидим и назад. О, нашли грибочки. Такие, думаю, дай-ка я его срублю. А он деревянный. Вот те, кто будет в этих краях, вот тут есть вот источник. Тут скважина пробурили в свое время военные вояки. Вот там вот Клязьма, а тут вот Сеньга. Вот, и вот на берегу Сеньги вот такой вот источник. Пойдем поближе. Он питьевой источник. То есть мы вот уже лет 10, наверное. Вот я пью и ни разу я в туалет не дристал, там ничего не было. Вот, а вот красота какая. Вот он и зимой бьет, и летом. Я только один раз за все время, летом, очень засушливое лето было. Вот он, красотень такая. Очень засушливое лето было, и получилось так, что не было воды. То есть она была, но она не вытекала. Чистая вода. Снимаешь. Туман идем. Выней. Сказочный лес. Угу. Наверное, камера плохо передает. Ну, посмотрим. В сказке идешь. Как говорю, как в сказке идешь.